Так, ну что, ребят, забрали мы гольфика с химчистки. Что я вам скажу? Засиял новыми красками. Наконец-то появился рисунок, потому что мое сиденье было вообще засмаленное, засаленное за 20 лет. Все поотмывалось, все чистенько. Под ковриком. Все повымывали, накладочки повымывали. Понятно, что уже ковролину 20 лет, он уже въелся настолько, что уже и никакая химчистка не поможет без полного снятия, мойки и вообще. Он уже мог просто даже затереться. Но по сравнению с тем, что было, это небо и земля. Ребята все помыли, даже торпедку помыли, карточки повытирали. Хотя я не просил, я говорю, карты не надо, и потолок мне не надо, так как у меня все перетянуто. Мне, говорю, надо только пол и все 4 сиденья. Задние сиденья не сильно были засраны, но тем не менее были. Поэтому помыли все. Все классно, все приятно. Я же говорю, даже рисунок теперь появился, рисунок читаемый. Все приятненько. Поотмывался и пол, пластик весь поотмывали. Плюс я попросил еще мне помыли под капоточку. Сейчас покажу. Так что камера может не передаст, но поверьте мне, все помылось. Сейчас скажу, покажу под капоточку свою. Хотя ну открой, Пептик, потяни. Чинь. Ну вот так вот тут чистенько теперь выглядит под капоточка. Все помыли, все отмыли, где попросил. Ну понятно, где подлезли, под крышку я эту снимал, смотрел, там тоже все чистенько. Но у меня был вот этот бачок сильно засранный, здесь было этот был бачок засранный. Вот тут все было, мне когда рейку меняли, все насрали, вот здесь все потекло оно. Все отмылось, все классно, здесь тоже все поотмывалось, пластик весь, трубочки все поотмывались. С этой стороны попросил, позалазил. Единственное, я не просил с этой стороны фару, так как фара здесь еще я ж не менял, я фары купил. Здесь крышки нет, чтобы он мне сейчас не позаливал, здесь и вот здесь. И ничего не моросило. То есть, где смог подлез, там он сделал. Еще релюшку надо поставить. Все поотмывалось, все чистенько, я доволен. Это приятно теперь. Теперь это приятненько, поэтому... и капот же полностью подкапотка была. Я сам вытирал, но я так не смог вытереть. Все поотмывали. Сделаю чуть-чуть посветлее, бо уже темнеет. Классно, классно. Что мне это обошлось? Обошлось это все 2200. То есть 200 гривен под капотку помыть. 200 гривен под капоточку. И салончик, получается, сиденье стоит одно 250 гривен. Ну, то есть, как бы они считают, как вот, допустим, если это заднее, то оно тоже считается пополам, как 250. И того получается 1000 помыть сиденье, 1000 ковролин. И, ну, я просто сразу, они мне приехали, они мне говорят, столько-то, столько-то. Я говорю, мне потолок не надо, стойки не надо. Поэтому они сказали, это будет 2000. И вот это же 200 гривен помыть под капотку. Я говорю, ну, что за 200 гривен не помыть? Сам ты нигде не помоешь, на мойках самообслуживания тебя могут еще и отыметь в грязной, неприличной форме. Поэтому... И если бы я... К чему веду? Что если, короче, мыть еще и потолок надо было в стойке, то это бы все стоило 3000. 3000 полностью отхимчистить машину. То есть сиденье, пол, потолок, там пластик, торпеду вам помыли бы, там карты, если плюс-минус надо. Но мне сказали изначально, что все вместе будет помыть 3000. Ну так как я же говорю, надо только было то, что мне интересно. 2200, поэтому ребята хорошо отнеслись к работе. Нам все нравится, все сияет. Могу, в принципе, советовать. Так что регион авто, если кто там не местный, забивайте в Google. Если что, пишите в комментариях, я скину номер. Ну, кому можно позвонить, записаться. Если вдруг вы захотите прям сказано, какой не местный, что я говорю вообще?
Короче, если вы местный, говорю, и вдруг не знаете, все перепутал, да наоборот, то пишите, я напишу номер. Находится на Космосе, на Культурной. Может быть, кто вообще рядом живет, так что, в принципе, скину номер, набирайте, дозвоните, если устроит все. Все приятненько. Все отмылось. Все. Плюс заехал, забрал же, там запчасть заказывал, поэтому забрал подшипничек еще ступичный, так как рейку там не приговорили, рейку поменял, но стук у меня остался, он меня преследует еще с Ланоса, поэтому под нагрузкой стук на вывороте, он у меня опять здесь то же самое присутствует, мне везет с этим. Поэтому заехал к парням, опять все дергали, все, там новую приспособу сделали. Ну, надергали так, что, в принципе, отдает все в ступичный, поэтому либо посадочное место. Я не знаю, что, короче, с ним будем завтра снимать. Так что завтра с Серегой еду. С Серегой все снимаем, разбираем, смотрим. Ну, если ступичный, прям видно будет, что это он. Меняем, но я думаю, в любом случае будем менять, так как я уже купил. А разбирать и собирать обратно, но я думаю, смысла нет. Но все было указано на него. Но если вдруг и это не оно, то это будет, конечно, печально, потому что это начинается, история повторяется, как с Ланосом. Все меняем. По итогу, пока поворотный кулак в сборе не поменяли, у нас ничего не изменилось. Все, разобрали. Меняем ступичный. Может быть, уйдет стук. Показываю такой ступичный. Ну что, все. Занял это 10 минут разбор. Все очень легко. Все, делегация пошла. Купил себе кабелек. Wah KKL на чипе FTDI. Их есть там CH какой-то и есть FTDI. Короче, я взял его, он как бы больше прочитывает. Не знаю, вчера только забрал. Сейчас ставим вообще, как он. Васю я уже поставил себе, ВДС, не помню, по-моему, Вася. Ну, это аналог, короче, Васи. Диагноста кабель, только что китайский. Проверим. Сейчас будем тестировать. Что у нас тут зашиты за ошибочки, может быть, какие-то. И поедем на стрижку. Заехали, вчера забрал такие упорчики. Вместо этих поменяем. Почему? Потому что они уже, короче, старые. В принципе, они держат. Ляда не падает, но уже старые, поэтому поменяем. Менять по одной никто не будет. Будем менять комплектом. Поэтому купил такие польские, не китайские. 310 штука вышла. Насколько хватит? Ну, посмотрим. 310 вот такой упорчик. Ну, не дешево за один. То есть 2 это 620. Не дешево, но тем не менее. Кстати, купили вчера полиролечку еще в Эпицентре. Сейчас тестируем. Пока я 2 раза натер. Мне нравится. Она не жирная, как питон. Питон мы брали. Он жирный именно такой. Он блеск оставляет, очень жирный. Это такая классная, со вкусом яблока. Приятная, не приторная. Она, я даже не знаю, как какое-то молочко такое. Его натираешь. Гладкая, нежная кожа. Я люблю ухаживать за ней каждый день. Прикасаться, ощущать ее мягкость. Как для мебели, для домашнего, вот что-то такое похоже. Приятно блеск, никаких жирных таких пятен, разводов. И эффект, ну, от нее есть. Пока я доволен. Она стоит... Сколько мы ее покупали, Катя? Ты не помнишь? Полирольку. 140, да, что-то такое. Но, в принципе, короче, рекомендую. Нормальная тема. Плюс пшикающий дозатор. То есть экономно расходуется. Тряпочку взяли, я тряпкой протер сейчас всю машину. Тряпка, он мокрая вся. То есть не можно вот этой мокрой тряпкой сейчас еще протереть одну машину, натереть спокойно. Да ладно.
Поэтому берите Эпицентр. Ну, нормальная тема. С предыдущей мне больше понравилось. Все, сейчас поменяем упорчики. Я вчера еще, кстати, закидал чуть-чуть ляду. Ну, остатки, что у меня оставались от шумки, закидал. Ну, кстати, уже тише закрывается. Еще крышку хочу заказать другую, бо у меня на ней крепления поломаны. И я думаю, все будет very well. Все, меняем, едем в газ. Кстати, купим рамки на номер. Поменяем рамки номерные, потому что поломанные еще как взяли, они все до сих пор у нас. И все, пока месть. Пока месть все, кстати. Поменял же я сегодня еще ступичный подшипник и поменял подшипник опорный. Кстати, интересная стойка такая, если кто не разбирал. Здесь стоит вот такой маленький-маленький сверху подшипничек. Мне вообще с какой-то Toyota его поменяли, потому что мне там, когда его разобрал, мне показалось, что там шарика одного не хватает. И был дикий стук на вывороте. Ну, решили, что ступичный подшипник я его купил. 470 гривен. Это из таких, среднего, нормального Мэйли. И подшипник они мне нашли на СТОхе, поменяли. Но я думал, он не будет дорого стоить, так как он такой миниатюрный. То есть вообще стойка здесь интересная. Там чашка на пружину металлическая кладется, сверху подшипник гаечкой закручивается, и буферный упор такой, резинка просто ставится. Поэтому интересная стойка. Первый раз. Даже, кстати, СТОшники, ну, что-то так как-то не обращали внимания, с Гольфом, говорит, ни разу не связывались, чтобы именно стойки разбирать. А это сняли, посмотрели, конечно, так, говорит, и непривычно, и как-то чуть-чуть дико стойка выглядит. Но у меня стоят еще резиновые упоры, демпферы, это не на них, чтобы, короче, она помягче, не так билась пружина. И, кстати, они свое дело делают. Поэтому поменяли подшипничек, сейчас все хорошо, руль выворачиваешь, едешь, все нормально. А то был до этого, руль выворачиваешь, съезжаешь, чуть-чуть неровная дорога, где-то такой клоц был характерный. Так что 500 гривен цена вопроса подшипника. Кто может сам поменять, поменяйте, если есть гараж, что нет. Ну все. Ой, а что я? А стойки-то я не поменял. Вот Васечка. Ну ладно, поехали в магазин, тут вдруг не успеем сейчас еще. Будем ехать в магазин. Возьмем тут рамки, поменяем рамки тоже. Нормально поставим, да и все. И на тренировку пойдем. Все. Всем пока. Всем хорошего вечера. Так. Рассказываю, очередную работу проделал с гольфиком. Значит, проблема была следующая. У меня плохо работала печка, в плане какого, но она не обогревала. То есть она на 90 градусов уже когда поднимается, то есть уже даже чуть-чуть за 90. Еле-еле включаешь, еле-еле теплый воздух шел. Поэтому я заранее заказал 2 радиатора, так как они немножко отличаются. Там один если климат и кондер, они 2 отличаются. Короче, заказал 2 и заранее записался на прочистку системы химией. Что скажу, химия почистили, просто Ташкент теперь. Горячий дует, капец. Да-да, что ты смеешься. Так что, в принципе, буду ехать. Я заказ не забирал, так что, в принципе, можно отказаться, просто заказал на всякий пожарный. Так, в среднем радиатор сюда стоит на 4-го от 400 и до 1000, по-моему, 100 или 1200 это максимально. То есть в среднем где-то такой нормальненький гривен 600 с копейками уходит до 700. Вот я 2 штуки разных заказал, но хорошо, что они не понадобились. То есть все промыли, там поменяли хомутик, поменяли пыльничек внутренний на гранате. Был порванный. Кстати, пыльник внутренний на гранату стоит... Сколько мы покупали? 370. То есть пыльники такие тут, ну, фирмачевые, там внутренние идут, поэтому наружный там может и подобрать можно, а внутренний идет фирмачевый, там не поиграться. Поэтому где-то от 310 Китай и пошло повыше. То есть максимально там 600, по-моему, с чем-то. Ну, так что такие вот работки проделали.
Все, заказал еще вот эту херобору. Приедет, поменяем наконец-то. Ну и все, сейчас главное разобраться там, диагностику провожу. Хочу разобраться по турбинке, потому что все-таки или клапан этот N75 отсекает, то есть уже, или что-то где-то, потому что есть проблемка небольшая, поэтому надо ее устранить. И вот эту ерунду, кстати, нигде не могу заказать. Уже 4-ю я заказываю, 4-я поломанная приходит. И новую мне не могут прислать. Заказал новую. Прислали вот такой квадратик. Ну, вот такую кнопку. Вот эта серединка, что вставляется. 380 гривен. Квадратик, ёпта, блядь. Эту херню не могут. Она там по каталогу как-то там неправильно бьется. Поэтому мудохается. Не знаю, еще по разборкам, если найду. Это геморрой, честно говоря. Они все достают их, вот, и они ломаются. Вот они просто лежат потом, и они трескаются в самом тонком месте. Не знаю, я уже устал, надо вот это закрыть, это отверстие, потому что так-то, в принципе, по интерьерчику у нас все нормуль. Вот это теперь только вот эту штуку, эту закажу, придет. Ну и потом посмотрю, потому что что-то еще, кстати, противотуманки не горят. То ли с самим блочком с этим проблема, то ли где-то питания нет. Может быть, поменяю на автоматический, может быть, но что-то на нем многие пишут. Есть проблема, так как он китайский, и он включает и габариты, и свет, все вместе. Там, короче, неправильно работает. Пока все, дальше будет. Занесло нас сегодня на фотовстречи моего знакомого фотографа. Мы периодически попадаем. Сегодня тематика байкеров. Поприезжали байкеры, девочки, модели. Там, кстати, вдалеке не видно. Но там длинноногая модель. Поэтому и такой периодически в городе у нас проходит. Так что, если кому интересно будет, пишите, я буду говорить, когда проходит мероприятие. Да, есть группа, поэтому можно писать, я напишу, когда будут там встречи регулярно, там на разную тематику, поэтому можно приезжать, фотографируют бесплатно, фотографии могут обработать. Хотите индивидуальную съемку, договоритесь с любым фотографом, и вас пофотографируют. Там только не ноги перекидываются через сеть. Там девочка за рулем поехала. Все, пока большой мотоцикл. Все, осталось еще меньше. У нас уже темнеет, но фотосессия продолжается. Уже как-то остались самые крепкие орешки. Был дым еще. Так что остались самые крепкие орешки. А там уже уехал мотоцикл. Уже. Все. Вот так вот проходят у них фотовстречи. Так что еще раз говорю, пишите, кому интересно, я буду писать или у себя на там в Инстаграме или в Телеграме где-нибудь буду говорить, когда будут проходить фотовстречи.